Хотел бы поздравить всех с началом сезона, команду Кривбас с заслуженной победой. Мы старались, но на данный момент мы еще не готовы бороться на равных. По игре то есть, сказать нечего, у нас много новых игроков. Мы только входим в сезон, я думаю, дальше будет лучше. Хочу поблагодарить всех с началом сезона. Очень приятно играть при полных трибунах. Спасибо, что поддерживали. Спасибо команде, спасибо тренеру. Все молодцы. В принципе, нормально. Единственное, штрафные плохо бросил все. В основном довольны своей. своей да. Поздравляю Кривбас с хорошей игрой, в первую очередь в защите. Они показали сегодня хорошую командную защиту, индивидуальную защиту. Две команды сегодня играли от защиты. Они сегодня были успешнее и более агрессивны заслуженно победили, поэтому мои поздравления Кривбасу. Могу сказать на сегодняшний день, что Кривбас готов лучше и, и выглядит лучше и в командных взаимодействиях, и в защитных взаимодействиях. Нужно время. Нужно время и, я думаю, будет все в порядке. В первую очередь я вижу, не могу сказать, что я доволен физической подготовкой игроков. Я недоволен в первую очередь командными взаимодействиями. Сегодня не было командной игры и имея таких больших, очень много претензий у меня к Большим. То есть, если результативная игра Глебова там никого не удивляет, то игра Тихонова второго по результативности вызывает у меня. Имея таких центровых, центровых как и Келвин, поэтому есть претензии к этим игрокам по защите. Один в один. Провал в краске, плохая реализация, вы посмотрите. После первой четверти 11-2 реализация из-под кольца. Вот. Есть над чем работать. Всех любителей баскетбола с началом сезона. Поддерживаю общее мнение, что это будет самый интересный, самый сильный сезон за последние три года. Болельщиков Крюбаса с победой. Много мы работали для того, чтобы радовать болельщиков. Я рад, что сегодня наши нагрузки, наши старания, наши желания трансформировались в победу. Не могу не отметить два момента, которые не устраивают даже при более или менее нормальной игре. Это проигранный подбор в очередной раз. Это наша Ахиллесова пята. Не попадание 10 штрафных. Это лучше, чем когда мы на турнире в Днепропетровске этой же команде не забили 16 штрафных, сегодня 10, но это колоссально много. Колоссально много. Плюс 18 потерь это немножко не наш показатель. Обе команды играли агрессивно, обе команды пытались доминировать. Обе команды играли на грани фола. Я рад, что мои ребята не продавились. Сработало несколько наших задумок. Я считаю, что мы достаточно неплохо справились с Дугитом. И то, что он в конце наковырял там несколько очков, забил свои 15, это не 40. Этот игрок, я думаю, будет многим забивать по 40. Я благодарен ребятам за самоотдачу. И лиха беда начала. Очень хотим радовать болельщиков и продолжать в том же духе. В любом случае, хочу отметить силу нынешнего соперника. Однозначно, эта команда прибавит только из-за того, что они не сыграны. Как только они сыграются, потенциал у команды соперника колоссальный. И э, я думаю, что каждая игра будет на нервах. По крайней мере, по сегодняшней игре, могу сказать, было совсем непросто. Ну, во-первых, вы понимаете, приглашение Тихона на пресс-конференцию говорит о том, что он заслужил похвалы. А вы видите, что по сравнению даже с прошлым сезоном это шаг вперед. Э, пока он не длинный, но это вперед. Мало того, что он начал нам помогать в защите, он начал собирать очень важные очки в нападении. Это очень важно. Пока он не может играть на одном уровне. Все равно есть спады, есть какие-то моменты, которые еще, скажем так, не хотелось бы видеть. Но прогресс на лицо. Я считаю, что если в том же духе, в том же режиме будет работать, то у этого парня будет достаточно серьезное будущее. Главное не останавливаться. Что касается Володи Орленко, он нам помог в нескольких моментах. Человек, который не проходил предсезонные сборы, который физически сейчас выглядит пока еще не лучшим образом, но отдельные моменты мне понравились, что в защите, что в нападении. В любом случае, человек боец, человек не тряпка, человек вышел и показал, что он приехал сюда бороться. Что касается Макса Никитина, третьего большого, ему я признателен только за то, что он не тренировался последние четыре дня. У него еще вчера была температура и нужна была широкая ротация, и мы ее получили. Я очень рад, что в отличие от прошлого сезона, когда лидеры играли по 36-37 минут, сегодня ни один человек не отыграл больше 25 минут. Это показатель того, что наша ротация действительно правильная, и подбор людей, которые мы нашли, адекватный. По крайней мере, замена равноценная. Я не боюсь выпускать вторую пятерку, я не боюсь подпускать никого. Сегодня мы еще не показали вам во всей красе нашего Мишу Горобченко. Поверьте, это игрок будущего Кривбаса, это местный воспитанник, который основной разыгрывающий сборной 98 -го года, и у мальчика очень светлая голова. Я уверен, что он чуть-чуть окрепнет физически и он будет играть. В любом случае, еще раз всех с победой и приглашаю всех на Черкассы. Там тоже легко не будет. Рассчитываю на вашу поддержку, а мы постараемся.